чтобы они, как говорится, проводить, и чтобы они настроение было. Проводить. Ну, ну, они все равно уйдут. Больше сладкого ничего не было. Да, ну мы евреи любим пошутить. Послушайте. О, слабый пол. Прекрасное создание. В душе воспламеняйте желание. Погибнуть, может быть, для счастья. В любви и ласках принимать участие. Вы утро раннего рассвета и селень убегающего лета. В веках рождение детей. Вы доблесть славы матерей. Что может быть еще прекрасней? Вас Бог создал, и это счастье!